Сегодня мы с вами будем говорить о том, как эта война может остановиться, кто ее может остановить. Но перед началом этого ролика нельзя не сказать пару слов про вчерашний арест Евгения Ройзмана. Дело против Евгения Ройзмана, равно как и дело против Ильи Яшина, это, к сожалению, яркая демонстрация того, что формат политического преследования в России изменился, став гораздо ближе к классическим деспотиям 20 века. Не то чтобы раньше на больших и видных политиков не шили уголовные дела. Навальный вон с 2013 года из-под них не выходит. Но все-таки раньше для таких случаев находили обвинения общеуголовного порядка. Навального в аэропорту задержали не за то, что он лидер оппозиции, который посмел выжить после покушения и вернуться, а по сфабрикованному уголовному делу и в Роше. Никакой политики, чистая экономика. Даже Советский Союз в своем позднем изводе старался не преследовать диссидентов по статье об антисоветской агитации и пропаганде. Как-то нехорошо, неприлично это выглядит. Всегда есть универсальные статьи, типа тунеядство, например. Какой же это диссидент? Просто работать не хочет. Ройзману шьют статью 280.3 «Дискредитацию российской армии». То есть политика судит за политическую позицию. В данном случае антивоенную. Речь не о том, что дело сфабриковано. Речь о том, что сама точка зрения – это уже состав преступления. Почему только сейчас, все начинают спрашивать. Почему Ройзман так долго оставался последним в стране большим политиком, бывшим избранным мэром 4-го по населению города, одним из самых значимых публичных спикеров, открыто выступающих против войны, но при этом находился на свободе, пока массово зачищали всех остальных, даже намного менее заметных людей? Ответ тут такой же, как и в случае Ильи Яшина. Он содержится в самом вопросе. Решение по таким людям не принимает товарищ майор. Решение по ним всегда политическое. По людям масштаба Ройзмана, возможно, это даже решение лично принимал Владимир Путин. Ройзман повел себя мужественно. Он остался в стране, а его фонд продолжал работать. Отдавал ли он себе отчет, что эта история конечна, что за ним придут днем раньше или днем позже? Конечно, отдавал. И это тот ужасный выбор, перед которым режим поставил всех. Оставаться человеком можно либо уехав, либо пожертвовав собой. Все, что остается сказать, свободу Евгению Ройзману. Сил ему это пережить. Даже для человека с настолько непростым жизненным опытом это тяжелейшее испытание. Теперь вернемся к той теме, которую мы хотели обсудить изначально. Кто и когда может остановить эту войну? В праве англоязычных стран есть очень красиво звучащий термин «act of God», буквально «воля Господня». Он как-то ближе к понятному нам форс-мажору, но относится к ситуациям вовсе не подвластным человеку. В основном к стихийным бедствиям. Например, завод не смог выполнить обязательства по поставкам, потому что рухнул в результате землетрясения. Кому выставить счет? Всевышнему, очевидно. Классический Act of God – это великий лондонский пожар 17 века. Почему сгорел Лондон? Не почему. Потому что воля Божья. Потому что деревянные тесные города иногда вспыхивают как в спичке, и никакого таинственного поджигателя искать совершенно не обязательно. Почему началась эта война? В этом вина одного человека, Владимира Путина. А вот почему она продолжается, хотя губительно не только для России и Украины, но и всего мира? Вот это уже Act of God. Война давно превратилась в самоподдерживающуюся реакцию, стихийное бедствие, приказать закончить которое ни один человек в мире не в состоянии. Шанс закончить войну был у Путина в первые дни, возможно, недели. Сказать какой-нибудь там бла-бла, дескать, все, чего мы хотели, уничтожили, сбили 170 байрактаров, 84 склада с боеприпасами, 3 эшелона техники импортной, 3 портсигара отечественных и куртки замшевые 3. Народные республики Донбасса теперь могут спать спокойно, а мы пошли домой. Украина на тот момент была настолько шокирована, настолько велико было желание остановить войну любой ценой, что такая история вполне могла бы и прокатить. Российская страна же настаивала на том, чтобы ВСУ просто сложило оружие. Затем объявила, что как посредника для переговоров рассматривает лишь Беларусь, которая на минуточку соучастница вторжения, с территории которой российская армия шла на Киев. Но Украина была готова на переговоры даже с таким посредником. И переговоры там даже прошли.
Однако изначальные требования России признать независимость ЛНР и ДНР, избавиться от части вооружений и отказаться от притязаний на Крым означали бы позорное поражение для Украины. Поэтому переговоры в Беларуси не привели почти ни к чему. Скоро российское руководство, ожидавшее отпраздновать победу на Крещатике, увидело многотысячные потери в первый месяц и тоже начало склоняться к уступкам. В марте Россия и Украина согласились провести переговоры в Турции. По их итогам было составлено Стамбульское коммюнике. В нем была забыта демилитаризация и денацификация. От Украины требовалось лишь отказаться от вступления в военные альянсы под гарантией безопасности и задокументировать безъядерный статус. Вопрос с Крымом откладывался на 15 лет, а вопрос о принадлежности Донбасса должен был решиться на личной встрече между Путиным и Зеленским. Этот короткий миг, когда и Россия, и Украина были готовы на уступки, был последним окном возможностей для мирного урегулирования конфликта. Однако он быстро прошел. Во-первых, украинцы увидели военные преступления в Буче и Ирпене. До того, как все узнали о сотнях убитых мирных жителей, у Украины еще были надежды вернуться в вечер 23 февраля и просто все забыть. Но после украинское общество забыть все, что произошло, стало не готово. Во-вторых, затонул крейсер «Москва». Потерять гордость Черноморского флота ради того, чтобы Украина отказалась от ядерного оружия, которого у нее нет уже лет 30, и чтобы она не вступала в военные альянсы, куда ее никто и никогда не звал и брать не собирался, это было бы засчитано как поражение, которое руководство России признать не хотело. В итоге обе страны потеряли интерес к участию в каком-то переговорном процессе. Хотя процесс обмена письмами между делегациями по внесению правок в Стамбульское коммюнике шел до конца весны, но скоро стало понятно, что документ этот мертвый. И вот теперь, спустя 6 месяцев войны, спустя десятки тысяч погибших с обеих сторон, уже никто своей волею эту войну не остановит. Теперь она управляется только исторической логикой. Теперь это маховик, который раскручивает сам себя. Это теперь act of God. Сейчас здесь прервемся на небольшую рекламу и быстро продолжим. Раньше вся власть была наследственной и передавалась от отца к сыну. Также передавалось и большинство профессий. Очень многое зависело от того, вырос ты в семье крестьянина или стеклодува. От этого зависел твой образ жизни и то, чем ты будешь заниматься. Сейчас все иначе. Сейчас можно обучиться новой профессии за несколько месяцев и начать карьеру в востребованном во всем мире секторе IT. Самый легкий способ туда попасть – это освоить ноу-код. Он позволит вам создавать сайты и приложения без использования языков программирования. Обучиться ноу-кодингу вы сможете всего за 3-9 месяцев. Это не 2 года сложного обучения классической разработки. Как создавать сервисы, даже сложные, вроде Озона, Тиндера или Достависта без кода, и зарабатывать на этом вы узнаете на бесплатном вебинаре от Codebreakers. Ведущая вебинара – ноу-кодер Анна Радзиевская. Анна – бывший продакт-менеджер Клин и Яндекс, запускала стартапы в США, Европе и России, а теперь генеральный директор Codebreakers. На вебинаре Анна расскажет, почему ноу-код – самая перспективная ниша в IT, как зарабатывать на ноу-код от 150 тысяч рублей за проект, что для этого нужно знать и уметь, и где приобрести все эти знания быстро. В школе Codebreakers вас не просто учат с нуля ноу-код сервисам, они обучат вас самой логике создания IT-продуктов, и при желании вы сможете и дальше развиваться в этой сфере. Вебинар бесплатный, так что если не уверены, все равно записывайтесь, это вас ни к чему не обяжет. Меняйте свою жизнь к лучшему. Ссылку я оставлю в описании. Даже если Зеленский и Путин прямо завтра сядут за стол переговоров со взаимной готовностью все прекратить, то это все равно будет невозможно. Зеленский – избранный политик. Украинское общество никогда не примет никаких территориальных уступок и вряд ли уже проглотит статус-кво 23 февраля с российской оккупацией Крыма и сепаратистскими образованиями на Востоке. Режим Путина же при всей извращенности своей пропаганды не переживет такие потери в армии и экономике с нулевым результатом. До чего бы на каких-нибудь гипотетических переговорах где-то в Анкаре стороны не договорились бы, после этого они могут сразу в той же Анкаре и искать себе жилье. В свои столицы им можно будет уже не возвращаться.
Потому что уже огромные жертвы, убитые дети, сожженные города, миллионы беженцев, а также всем стало понятно, что Путин — это не какое-то инфернальное зло, с которым можно только договариваться о наилучших условиях капитуляции. Что Путина вполне можно побеждать на поле боя. И непонятно почему, если можно прогнать путинские танки почти с городской черты Киева, если можно отправить на дно его ракетный крейсер, если каждый день у него горят и взрываются склады боеприпасов и военные аэродромы, если все красные линии оказались художественным свистом, то почему тогда его нельзя просто выкинуть из Крыма и Донбасса? Это очень важная причина, по которой Путин не остановил войну, когда еще мог. Весь мир настолько верил в путинскую армию, настолько не давал Украине ни единого шанса, что можно было только договариваться. Причем договариваться на условиях Путина. Но теперь всем понятно, что с Путиным очень даже можно воевать. Понятно, что даже не США, даже страна второго эшелона в НАТО, вроде Польши, способны такой армией нанести поражение. Договариваться с позиции силы можно, когда все думают, что ты сила. А теперь непонятно, почему кто-то из союзников должен подталкивать Украину к миру, когда можно победить на поле боя. Главный итог полугодия именно в этом. Из того, что мы увидели, из того, что мы узнали из статьи Washington Post последней, почти все, кроме самого Путина и, может, самых отбитых его приближенных, искали какой-то выход. Пытались на что-то договориться. Найти худой мир, который лучше хорошей войны. Но сейчас просто нет такого человека на всей земле, который сможет эту войну остановить. Это именно тот вопрос, который мы вскоре будем обсуждать в нашем фильме о мировых войнах. Что двигало главами государств и правительствами, развязавшими Первую мировую войну? Какая темная сила влекла их к катастрофе, заставляла принимать одно решение за другим, ведущий мир в бездну? Вроде бы речь идет о полновластных правителях, у которых была масса возможностей остановиться, но они продолжали гнать в сторону обрыва. Теперь, в общем, понятно, как это работает. Теперь мы видим, как и кем было принято решение развязать войну. Но каждый понимает, что остановить ее невозможно. Что впереди только эскалация. И каждое решение, причем как агрессора, так и жертвы агрессии, как Путина, так и украинского руководства, будет идти в логике эскалации и вести эскалацию за собой. Закончить эту войну можно коренным переломом на фронте, который заставит одну из сторон признать поражение. Но перспектива эта не близкая. Обе стороны хорошо укрепились на позициях, и любое большое наступление будет сопровождаться огромными потерями. Огромное преимущество Украины в том, что это она тут жертва агрессии. Для Украины победа – это не потерпеть поражение просто. Это отбить у Путина хотя бы часть территорий, захваченных после начала нынешней агрессии. Если путинским войскам придется начать отступление, если они ухудшат свое положение, потеряют ключевые точки вроде того же Херсона, это шанс буквально выбить из-под Путина кресло. Ничто так не бьет по диктаторскому режиму, как военная неудача. А вот победа для Путина – только полная победа. Слишком много ресурсов положено, чтобы всем сказать: вот вам Херсон, вот вам руины Мариуполя и Луганская область, как единственное полностью захваченное образование какой-то, регион. В этом, мол, и был наш план. Нет, теперь так не скажешь. Огромное преимущество Украины в том, что теперь конец войны на ее условиях – это осуществимый план. Но что плохо для всех, эта война теперь точно закончится на поле боя и никак иначе. Любые остальные события, вроде конца российского режима, теперь привязаны только к фронту. Теперь ничем не управляют дипломаты и политики. Теперь все идет в логике войны. До завтра.